Добрый день! Сегодня у нас разборка и небольшая модернизация ноутбука от Asus, модель X507U. Будем менять в нем жесткий диск, который сильно тормозит систему, огромные задержки по дисковому времени, 5400 оборотов у него по умолчанию встроенный здесь жесткий диск. Менять его будем на SSD от Western Digital, сильно должно ускорить систему. Разборка производится довольно-таки просто, но на русском языке я ни одного обзора не нашел, поэтому решил запилить свой. Возможно, кому-то это будет полезно. Перед тем, как менять жесткий диск, содержимое встроенного жесткого диска на терабайт было скопировано на SSD-шку на 250 посредством утилиты Acronis. Acronis TrueImage. Утилит этих великое множество различных, как способов копирования. Заметьте, что болтики разной длины. Пока двух видов. Трех видов. Главное потом не забыть, какой откуда. В моем случае, так как SSD-шка Western Digital, можно скачать с сайта Western Digital утилиту Acronis для жестких дисков Western Digital. Она абсолютно бесплатная. При условии, что у вас система определяет наличие хотя бы одного устройства Western Digital. Для других производителей имеются там уже варианты. Никто не отменял рут-трекеры, всякий пиратский софт. Но подробно я этого советовать не буду, это же сильно незаконно все. Не хочет доставаться. В общем-то тут логика простая, все крайние болтики, они короткие. В передней части короткие все, по бокам средней длины, вот эти два. Так, мы все это открутили. Берем, в моем случае это подобие медиатора, можно использовать просто кредитную карту заточенную. И аккуратно снимаем защелок. Чтобы не повредить их. Не знаю, видно ли вам, но весь корпус, помимо болтиков, еще крепится на защелочке. Так, случилось. Переворачиваем ноутбук. Открываем. Почему-то у нас еще и работает не выключенный. Обязательно выключаем питание полностью. Вот, клонирование жесткого диска. Вы, конечно, можете переставить, поменять жесткий диск на SSD и потом заново накатить систему, но это очень проблемно. Я, например, использовал такой вот переходник. Это USB to SATA с внешним питанием, подходит как для 2,5, так и для 3,5 дюймовых дисков. Из минусов, что он достаточно медленный, USB 2.0. Аккуратно снимаем крышку переднюю. И тут самое главное, не делать резких движений. Здесь не видно, но я покажу вам близко.
при поднятии крышки. Так будет видно лучше. Тут у нас имеются два шлейфа. Шлейф клавиатуры и тачпада. Шлейфы крепятся специальной защелкой, которую нужно аккуратненько отодвинуть. Для этого тоже лучше использовать пластиковый держатель, либо плоскую отвертку. Ключевое, что цеплять это и главное не сломать. Цепляется вот так вот вверх, откидывается в сторону. Все, скинули верхнюю часть, клавиатура, тачпад. Очень тонкий пластик, все очень простенько. Ноутбук бюджетный. Сборка аккумуляторов выглядит сильно примитивно. Времени он много работать не будет. Отдельный шлейф на HDMI порт. Его нам тоже нужно скинуть. Скидываем. Стороночку. Откручиваем болты крепления. Запоминаем, что у нас крепится только нижняя сторона. И два болта спереди. Крепит и материнскую плату, и корзину с накопителем. После откручивания приподнимаем и аккуратно скидываем корзину. Выглядит это таким образом. Вот он, этот жесткий диск. Выкручиваем его из салазок. Тут вот есть средство, повреждающее гарантию. Гарантия нам не интересна. Ну так вот, о средствах копирования. Самое быстрое — это использовать большой персональный компьютер с SATA разъемами. И средством того же Acronis клонировать находящиеся на жестком диске данные на SSD. Как правило, они не соответствуют по емкости. Ну, то есть жесткий диск на 1000, SSD на 250. Но мы высвободили место до 80 гигабайт в моем случае и просто склонировали свободное пространство. Вынимаем из салазок жесткий диск. На его место тем же путем вставляем SSD. Крепим в обратном порядке. SSD немножко тоньше, дырки могут не совпадать. Вообще это беда бюджетных ноутбуков. При наличии там неплохого процессора i3, при наличии 4 гигабайт оперативной памяти, что, конечно, мало, но все-таки должно работать. Именно для просмотра фильмов, для серфинга по интернету, работы в Word, для чего использовать в основном этот ноутбук хозяин, этого вполне достаточно даже на 10-й винде. Но это все не работает на шпиндельном жестком диске. Вернее, это работает так, как не должно работать, очень медленно. Особенно при наличии обновлений Windows. Тормозится все очень жестко. Вставили в салазки SSD, вставляем все это в обратном порядке. Не забываем, что у нас лапки корзины были под материнской платой. Собираем эту историю в обратном порядке. Хочу напомнить, что
Вот это место мы оставляем пустым, потому что сюда у нас войдет болтик от крепления внешней стороны верхней панели с клавиатурой и с мыши. Так, готово. Накидываем в обратном порядке шлейф с HDMI. Крепится до щелчка такого. Вот он держится, все на месте. Накидываем обратно шлейф клавиатуры и тачпада. Не буду вам туда подносить камеру. Абсолютно в обратном порядке, просто защелкивая держатели шлейфов. Я подробно показывал, как они отщелкиваются, крепим эту историю. Довольно вот они короткие, неудобны, но ничего. Включаем ноутбук и проверяем, что у нас есть живая система, что клонирование прошло успешно и Windows начинает грузиться. Тогда, причем происходит это теперь в десятки раз быстрее, нежели с жестким диском. Не рекомендую это делать до полной сборки, включения ноутбука, но если очень аккуратно, то можно. Опять же, полностью выключаем питание. И производим сборку в обратном порядке. Не буду вас утомлять защелкиванием, закручиванием болтов. Делаем все точно так же, просто наоборот. Закручиваем все болтики. На этом смена жесткого диска закончена. Все очень просто. В мастерской за это берут каких-то безумных денег. Будьте внимательны и удачи!